Вот за кадром моя пациентка сейчас сказала, никогда не думала, что это так приятно и легко, и что после манипуляции так хорошо. О, как! Жалко, не заснял. Вдох, выдох, расслабь жопку, да, отлично. Замечательно. У меня легкость. Итак, всем привет. Сейчас очередному пациенту, счастливчику, девушке, будем делать манипуляцию на шее. Это не опасно, потому что перед тем, как сделать манипуляцию, я делаю преднатяжение, спрашиваю, больно, не больно, а дальше делаю манипуляцию. Вдох, вдох и выдох. И расслабление. Не, расслабь его, расслабь. Не помогай. Ну, отлично. Супер. Вдох, выдох. Волнуюсь так. Отлично. Переворачивайся. Давай, ручки свои, не обхватывай себя. Вдох и ртом выдыхай. И расслабление. Замерли. Ох ты, боже мой. Вдох, выдох. Вот так вот снимается напряжение с грудного отдела. Отлично. Расслабь ножку. Расслабь. Ох, как хорошо-то, а? Расслабься. Отлично. Прям такое ощущение, как будто ногу выдергиваю из сустава. Но выдернуть ее сложно. Там такие мышцы. Расслабь ножку, расслабь. Здесь максимально. Опусти, сейчас укрой, чтобы было. Отлично. Фу.